Всем большой печной привет! Вы на канале Русский Печник, меня зовут Джерри Хуан. Мы вновь приступаем к строительству, в этот раз камина. И мы уже на объекте, на котором были. И про это снимали видео. Сейчас заодно покажем, что здесь изменилось и что появилось. По первому, что у нас сейчас мы делаем, это камин Астов, металлический. Такие и похожие камины вы могли видеть у нас уже на канале. Какой у нас фронт работы? Мы должны установить топку вот сюда, к этой стеночке. Тут все, и размер камина, и все отталкивалось от того, какую здесь сделали вентиляцию. Ну, можно было сделать ее, конечно, пошире, но почему-то вот так произошло. Ну, как произошло. Соответственно, все отталкивалось от этого. И надо максимально близко к стене. Соответственно, мы выложили ноги под ноги камина, чтобы он встал повыше. Высота у нас будет от пола до вот этого низа топки, вот здесь, вот, который идет видимая часть, 40 сантиметров. Вполне оптимальная высота. Соответственно, мы обшиваем все это суперзолом, топку, устанавливаем дымоход, сэндвич, выводим это все на кровлю. И на этом работа наша здесь будет закончена. Короб уже вокруг будут делать строители, которые находятся здесь. Ну, такое решение было принято заказчиком, ему, видать, так комфортнее. Вот. В целом мы можем выполнить весь фронт работ. Ну, здесь вот так. Пока здесь особо вам рассказать мне нечего, потому что, ну, вот, мы единственное, что занесли сюда топку, собрали вот туру для того, чтобы работать на высоте. Изнутри топки все вытащили, чтобы она была попроще. Здесь 3D-панели, они у нас уложены в другой комнате. А также топка сразу идет с задвижкой. Это более правильное решение, когда топку покупаете, лучше сразу, чтобы задвижечка была. Это гораздо удобнее. Так, ну и в целом, пойдемте посмотрим на то, что у нас здесь находится, что мы здесь как раз строили, и уже какая-то отделка появилась, довольно интересная. Но мы заходим, можно сказать, в соседнюю комнату, сзади вот комната, где камин как раз устанавливается. Здесь пространство, где мы строили комплекс, как раз под отделку, мы об этом рассказывали. Вот такой вырисовывается вид. Отделка выполнена раствором, это не камень, это сделано под камень. Соответственно, это делали специально обученные люди, лепили это прямо на комплексе. Здесь единственное, что не хватает, это пока вот столешниц. Они все, приготовили их уже, но еще не установили. Выглядит это все довольно необычно и очень интересно. Также мы делали вот здесь столбики под гарнитур. Их тоже облицевали вот так же. Но еще вот установили сюда как раз ящички, без фасадов, без столешницы. Ну, пока все укрыто. Выглядит, очень интересно, я бы сказал так. Очень даже. Ну и, соответственно, у нас еще баня. Мы тоже ее делали. Здесь в целом тоже видео про это снимали. Единственное, что... нет, свет у нас тут сейчас включен. Вот портальчик, как уже начинает выглядеть в отделке. Здесь еще будет декоративная отделка в дальнейшем сделана на стенах. Ну, вписался, по-моему, он здесь неплохо. И, соответственно, вот сама печка. Здесь уже тоже появилась плитка. Я думаю, вот отсюда будет, надо видно, да? Она уже, кстати, тут довольно-таки подсохла. Может быть, потопим немножечко. Вот у нас здесь появилась плиточка на стенах вокруг. Единственное, тут вот отделочники погнули трубу вентиляционную. Ну, видать, не догадались, как ее назад поставить. Ну, поправим все, поставим. Печка ни разу еще, можно сказать, не топленная, стоит, ждет своего часа. Отделки здесь вот на стенах еще нет, как вы видите. Здесь только появилась плитка на полу и вот вокруг печки. В целом все. Начинаем работу, устанавливать камин.
Ну и, собственно, друзья, небольшая склейка, и мы уже близимся к завершению. Объект у нас довольно такой недолгий. Что у нас сделано? Собственно говоря, мы установили топку на место, на подиум из кирпичей, которые выложили в самом начале. Соответственно, поставили, выставили ее по высоте. У нас вот до низа топки 40 сантиметров. Соответственно, далее мы уже занимались установкой дымохода. Дымоход у нас вначале идет из голой нержавеющей трубы. Отвели немного в сторону, потому что у нас там сверху вот, можно видеть, что там балка деревянная. Ну и, соответственно, и в конек приходит, прям если посередине. Отводили в сторону, установили кронштейн на стену. Кронштейн пришлось варить, потому что здесь вентиляционные трубы идут. И, соответственно, у нас кронштейн встал, что один нормальный, а второй отпиливали и наваривали вот дополнительные. Ну, из дополнительных уголков сварили, вот получился вот такой. На него поставили платформу, с нее уже пошло дальше. И еще у нас сверху, где вот балка, там еще один, можно сказать, там не кронштейн, а такой крепежный элемент, который тоже держит трубу, чтобы она не шаталась, стояла четко. Собственно говоря, все, вышли на улицу, там все загерметизировали. Я думаю, либо фотографию, либо какой-то кадр приложим, потому что делали мы вообще это уже, когда было темно, снимать это вообще неудобно. Сейчас занимаемся тем, что делаем короб из суперзола. Соответственно, выводим вот конвекционные решетки снизу сверху, они у нас будут справа и слева. Спереди будет все зашито. Соответственно, нам здесь осталось закрыть вот переднюю часть и отсечку поставить. И, собственно говоря, наша работа на этом будет закончена. Все, вот такой вот камин. Сейчас, когда доделаем, все еще раз снимем, покажем. Ну все, друзья, на этом наша работа окончена. Мы полностью сделали короб из суперизола. Можете наблюдать это все. Зажгли уже камин. Вчера зажгли тоже для того, чтобы обгорала краска. Сейчас уже второй раз зажгли. Какую мы работу провели по суперизолу? Соответственно, у нас полностью все сделано, весь низ камина, решетки я уже говорил, что вывели. И с того момента мы закрыли вперед. Обязательно все швы перебиваются тоже суперизолом. И верхушка у нас из двойного слоя суперизола. Соответственно, короб дальнейший, который будет выполнен на всю высоту камина, уже будет выполняться не нами. Мы приедем, я надеюсь, когда все будет готово, в отделке уже снимем. Так же, как мы вот сняли комплекс, обещали приехать, как раз приехали, показали. Единственное, что я знаю по отделке, что здесь будет все обрамляться металлом, довольно большой такой портал будет выполнен. А с самим коробом, я так предполагаю, пока это все будет в штукатурке декоративной. Ну и, собственно говоря, все. Не забывайте подписаться на канал, оставить комментарии, делитесь видео и за строительством печи обращайтесь в компанию «Русский печник».